Здравствуйте, дорогие ребята! Здравствуйте! Привет! Сегодня я хочу вам рассказать удивительную русскую народную сказку. Дай угадаю, какую. Угадай. Ага. Гусли-самогуды! Ну, от тебя, Клёпочка, ничего не утаить. Действительно, наша сказка называется «Гусли-самогуды». Устраивайтесь поудобнее, слушайте. Жил-был крестьянин. У него был сын Иванушка. Посадил крестьянин репу. Выросло репы много-много. Да только кто-то повадился репу дергать. Стал крестьянин репу сторожить, но так никого и не углядел. Тогда решил он послать в поле своего сына Иванушку. Приметил Иванушка в поле мальчика. Нарыл мальчонка 2 мешка репы и пошел к лесу. Еле идет, мешки тащит. Увидел Иванушку и говорит: помоги мне репу донести. Дедушка тебя отблагодарит. Иванушка закинул мешки на спину и пошел. А мальчик бежит рядом и говорит: ты у деда денег не бери, а пожелай гусли-самогуды. Наконец дошли они до избы. Глядь, а в избе сидит старик. Да не простой, а с рогами. Поклонился Иванушка старику, отдал мешки с репой. Старик стал его благодарить, да злато-серебро предлагать. А Иванушка и говорит: спасибо тебе, только хочу я гусли-самогуды. Старик так и охнул. Посмотрел сердито на Иванушку. А мальчик просит деда: отдай ему гусли-самогуды. Да уж ладно, бери, если так хочется. Попрощался с ними Иван. Решил он не домой идти, а побродить по белу свету. Пришел он в большой город. Видит, дворец царский стоит. Рядом на лугу царские свинки пасутся. Купил Иванушка свинок и стал их сам пасти. Играет он на гуслях-самогудах, а свинки пляшут. Увидела однажды эта царевна и подошла к Ивану. Подари мне одну свинку. А ты мне туфельку покажи. Никогда не видал я царской обувки, говорит Иван. Царевна и показала ему атласную туфельку. Приметил Иван на левой туфельке изумруд камень. Вот чудо-то! Отдал Иван царевне свинку. Привела царевна свинку во дворец. Стали музыканты играть. А свинка-то не танцует. Вскоре решил царь выдать царевну замуж. Собрал вельмож, бояр, купцов и говорит: отдам дочь за того, кто примету на ее туфельке угадает. Никто угадать не смог. Решил Иванушка попытать счастья. у царевны на левой туфельке изумруд камень есть. Верно, Отвечает царь. будешь царевне мужем. В тот же день и свадьбу сыграли. Хорошо! Вот и сказочки конец. Это слушал, молодец. Да-да-да! Спокойной ночи, друзья. Спокойной ночи. Добрых снов!